Всем привет, ребята! Это мой новый видеоролик. Сегодня у нас, естественно, уже в лесу идет. Вот. Вот такая красавица идет по лесу. Обязательно лайк, подписка, в Телеграм переходите. Также, ребята, сегодня вот вечерком устрою в Телеграме прикольный конкурс, где я уже придумал достаточно давно, дней несколько назад. Пока говорить не буду, все сами увидите, если перейдете и подпишитесь. Ну, в принципе, скоро уже будет, да, такой конкурс. Как хорошо уже. Лето почти наступило. Еще погоду, конечно, посоответствующей. Чуть пожарче, будет круто. А еще, ребята, пишите в комментарии. Ну, значит, комментарии здесь, скорее всего, вы не... Ой. Нет. Извините, у меня, короче, телефон упал. Ну, он его поднял, поймал. Да. Ну, я его поймал, да, но он у меня выскользнул. В общем, скорее всего, здесь, конечно, вы не сможете написать комментарий. Так уж выходит, что из-за того, что я ставлю, что видео для детей, что можно оставить комментарии, почти нигде нельзя писать. Вот, ребят. Ну и поэтому, скорее всего, напишите в комментарии тогда в Телеграме, там можно написать. Как вы думаете, когда же я верну это? Мультик «Рыжие картонки». Давно не было серии, да еще обновление в нем обещал. Некоторые, наверное, даже не знают и не помнят, что это такое. Ну, в общем, полистайте канал, узнаете. Может быть, я даже сделаю плейлист «Рыжие картонки». Рыж, пойдем. Ну, мы, наверное, на этом будем завершать видеоролик. В конце немножко скажу, какое немного контента будет у меня впереди. Ну, скажу только про одно видео, которое планируется впереди. Это опять веселый монтаж с Рыжей. На этот раз ее приключения в лесу. Пока что об этом я говорить не буду. Какие еще видео у меня намечаются на канале, не буду говорить. Все сами скоро увидите. В Телеграме будут ссылки на все видео. На этом все. Всем пока-пока. Удачи.
Обязательно ставь лайк и подписывайся на канал, если ты этого еще не сделал. Ну и пока-пока.